Ну я, бet galvenais uzsvers ir uz ko? Но главное состоит в чём? Ka likums ir labs. Что закон благ. Там, kurš to grib piepildīt. Для того, кто хочет его исполнить. Nevis iet pret viņu. Не пойти против закона. Bet piepildīt. А исполнить. Pēc tam viņš ir labs šis likums. Для того он является благостью. Un Pāvils saka, tā ir veselīga mācība. И святой Павел, апостол, говорит, что это здравое учение. Tā ir veselīga mācība. Здравое учение. Ja tu būsi šajā veselīgajā mācībā, если ты будешь в этом учении, tad tev nenāksies būt visiem šiem sliktajiem, ko mēs tikko nosaucām. И тогда ты не будешь в этом, во всех в этих плохих словах, которые мы только что прочли. Ты не будешь в этом. Bet tie, kas sākas viss ar to, ka tev astotāji teikts, Likums, zinām, ka likums ir labs, ja tu lieto pārējais, tas viens. Un devītajā interesanti ir teikts. Apzinoties, ka likums nav pret taisno, bet pret likmā, un tagad pret ko? А мы, devītajā. А начало здесь в восьмом. А мы знаем, что закон добр, если кто закон употребляет его, зная, что закон положен не для праведника, но для беззаконных. Jā, pārkāpēju un nepaklausīgiem. И непокорных. Pārkāpēju un nepaklausīgiem. Беззаконников и непокорных. Jēzus atnāca šo pasauli nevis lai pārkāpt likumu. Иисус пришёл на этот мир не за то, чтобы не для того, чтобы переступать закон. Bet lai izpildīt viņu. А чтобы исполнить. Jo cilvēki, kas bija tagad 400 gadus bijuši Ēģiptē. Люди Израиля, которые 400 лет пребывали в Египте. Un tad viņi nonāk ar kopā ar Mozi šajā tuksnesī. Вместе с Моисеем попали в пустыню. Un Mozam vajadzēja viņus atgriezt tajā Dieva tautas statusā atpakaļ. И Моисей должен был их возобновить этот народ весь вернуть обратно в Божий статус. Jo viņi pa 400 gadiem visu darīja otrādi. Потому что Израиль за 400 лет все творил наоборот. Melns bija balts un balts bija melns. Белое стало черным, черное стало белым. Viņam nebija nekādas morāles. Они лишились всякой морали. Un lai viņi būtu atkal Dieva tauta, viņi sasniegt to, ko Dievs viņam ir apsolījis. И дабы стать опять Божьим народом и достичь все обетования Божие. Viņi vajadzēja mainīt savu domāšanu un arī darīšanu. Израилю надо было полностью изменить свое мышление и действие. Jo lai iegūtu mantojumu, tev ir kaut kas jādara. Чтобы получить наследство, ты должен кое-что сделать. Un tur ir tāds viens interesants vārds vēl šodien likumā. И там одно очень интересное слово, даже еще сегодня в законе. Tev ir kaut kādu mantojumu saņemt? Ты получал когда-нибудь какое-то наследство? Ja tev ir mantojums, bet tu zini, tad tu esi nedaudz par tiem likumiem, tu kaut ko paskatījies. Если ты получал какое наследство, ты встречался с некоторыми юридическими терминами в законе. И там одна вещь. Tev jābūt ir labticīgam. Arī iegūstot kaut kādu īpašumu, tev jābūt ir labticīgam. О, ну, не знаю, как это по-русски. Дословно переводится, но это веры. Да, доброй вере, доброй да. веры. Tas ir šodien sevi likumā rakstīts. Это написано в праве. Jā, šodien, tas ir šodienas likums. Tāpēc, nu, tur ir tāda lieta, ka mums tikai kaut kam jāmainās ir. Ticībai kaut kādai jāmainās. Un tā ticība tev pārvērtīs arī ar darbiem, tev pārvērtīs apkārt tavu dzīvi. Мы должны меняться наше мышление, наша вера и изменятся наши поступки. No ticības tev sāks mainīties arī darbi. От твоей веры изменятся твои поступки. Эгил, tu esi izmainījies? Да, я изменился. Es arī izmainījos. Kas vēl izmainījies? Кто еще изменился? Mēs palikam citādāk. Мы Un то, par ko es kādreiz smējos. За те вещи, за которые раньше мы смеялись. Teiksim, ja man, šodien es sagadījums runāt arī par, nu, par Svēto Gāru es runāju šeit. Сегодня Инесса проповедует о Святом Духе. Es runāju mēlēs. Она молится на иных языках. Iedomājies, cilvēks ar diviem diplomiem runā mēlēs tagad. Человек с двумя высшими образованиями молится на языках. Ko māc Latvijas augstskolās, ko? Šausmas. Что? В вузах Латвии ужас. Bet Latvijas augstskolas man dev zināšanas, bet nedev morāli. Однако вуз дал знания, но не дал мораль. Man nebija morāls. Не было морали. Nevarēju saprast vispār. Не было to, понятия. То, ko es darīju, tas bija galīgi nepareizi viss. Те поступки, которые Инесса раньше творила, это были неправильные поступки. Как бы она понимала, но все равно делала. Bet Dievs atnāca ar šo mīlestības likumu pie manis. Но Господь пришёл с этим Божьим законом любви к ней.
Varbūt tas bija kaut kāds izmisuma laiks manā dzīvē, arī kaut kāds moments. Varbūt ne tik traks kā citiem, ko es dzirdu, bet arī bija kaut kāds tāds moments. Возможно, это было какое-то время отчаяния в ее жизни. Может, не так тяжело, как другим людям, но это было. Tajā vasarā man pazuda Andrejs, tas bija pats slavēja. В то лето у нее пропал маленький сын Андрей, бас-гитарист, который сейчас играл. Mēs pie blokas, pie meža bijām, tur varēja pazust, viņš pilnīgi. Это было давно, они находились около леса, и он мог пропасть и не найтись. Viņš bija tieši tādā vecumā, kā patreiz viņa mazā meitiņa Sāra. И, tas ir cik gadi? Tad pusotri, ja, kaut kādā. Ему тогда было полтора годика. Viņa iet šodien, jūs varēsiet pēc dzīvkopā paskatīties uz Sāru. Viņa iet, bet nerunā īsti. Маленькая дочка Андрея. Такая же полтора годика, она бегает, ходит, но не разговаривает, пока еще не разговаривает. Ну, там он бенц изгая, как на лаук мазь, блак стаясь, лелая дундак смежи, он бенц нав. И в то время Андрей, будучи малым, вышел из дому, и рядом большой густой лес, и пропал. Тут апкар тадас, плявас и шитад зал, знаете, как 90-е годы васер там. Это было лето 90-го года, там была очень большая трава, ребенка там не было видно. В те времена, времена суеты, никто траву там не косил, был сильный ветер, лес шумел. Он никого не может понять, я саучу, но я не знаю, что он может слышать. Инесса звала его, но ответа не было. Un neviens neko nesauc, kur viņš palika. И никто не знал. Es skrēju pa pļavām. Куда пропал ребенок? Es skrēju pa tām pļavām. Она бегала по этим лугам в отчаянии. Un pēkši es atceros, ka ir Dievs. И вдруг она вспомнила, что есть же Бог. Ka man omīt stāstīja par Dievu. Что бабушка рассказывала, что есть Бог. Es atcerējos, ka viņai mājās bija tāda liela bilde cilvēka augumā. Она вспомнила, что бабушка имела дома такую очень большую картину ростом с человека. Un tur bija divi bērni, kas piegājuši pie aizes. И там на картине были изображены двое детей, которые подошли очень близко к обрыву. Un viņi tikai nemaz neievēro to. И они как будто не видят этот обрыв. Un liels eņģels viņus ar spārniem apsargā. А рядом стоит такой великий, могущественный ангел, который накрыл своими крыльями этих детей. И она думала, мне нужен такой ангел для моего сына сейчас. И она бегала в отчаянии по этим лугам и взывала к Богу. Бог, если ты есть, пожалуйста, верни мне сына. Sākās visādi brīnumi. И в то лето начались всякие чудеса. Pēc kāda mēneša es satiku savu veco draudzeni. Через месяц она повстречала свою старую знакомую подругу. Marta Kalniņa. Marta Kalniņa ее зовут. Viņa tagad ar vīru kalpo draudzē dzīvības avots. Сейчас они служат в дзīvības avots церкви. Вместе с мужем. Pamazām mēs nonācām līdz tam, ka es ļoti gribēju Dievu iepazīt dziļāk. И по чуть-чуть пришли к тому, что она очень сильно захотела познать Бога глубже и ближе. Хотя она слушала в то, что подруга говорит. Она потом читала Библию, но в другой руке держала сигарету и покуривала. Кофе, сигарету, ну грамот. Кофе, сигарета и просто книга, ну нормально. Как в миру. Un pēkši es sabiju, ka tas ir šausmīgs nelaba lieta, ko es daru. И вдруг она поняла, что это очень-очень неправильная, нехорошая вещь, то, что она делает. Un es sāku gribēt tikt vaļā no tās pīpašas. И она захотела избавиться от курения. Ar savu varu, в своей силе, спеку, своей Nekas man nesanāca. Своей силой ничего не получилось. Nekas. Ничего не получилось. Es vakarā metu nost, metu ārā paciņus, tualetē, cigaretes metu laukā. Вечером она выбрасывала. Mēdēju visu mēdēju, un tad metu laukā visu. И выбрасывала пачки, сигареты выбрасывала в туалет. Bet no rīta. А утром? Uzliku smuku cepuri. Хūte man bija tāds skaist. Одевала красивую шляпу. Un gāju uz autobusu. И шла на автобус. Ja es biju tur tāds nodaļas vadītāji. Ekonomists. Tas bija dāma. Tas bija kaut kāda rajona doma? Nē, nedomāju. Nu,
Vienā uzņēmumā es biju. Наруководила отделом в одном предприятии в то время. Un es gāju. Она была важная такая. Un es eju uz autobusu. И она идет на автобус, на остановку. Skatos. И смотрит. Бенчикс. Лежит бычок. Окурочек. Kurš to zina, kas tad notiek iekšā? И знаете, что внутри тогда происходит? Iekšā viss tas. А внутри сжимается бычок. Galva uzreiz. В голове, в мыслях. Ой, kā viņu тогда pacelt? Ой, как бы его поднять? Kur kāds так, чтобы никто не заметил. Kaut kā, varbūt, kaut kā var tā, kaut kā dabūt. Может, можно как его достать его? Kauns arī tagad. Стыдно все же. Bet tā gribu. Но так хочется. Ну то грибо. Но так хочется. Пилнейка, ты не вар вайра. Не можешь. Ты угрибас весь то цепу нонемт нос, но испар весь нос, но так я то бенчик понять. И хочется всю эту шляпу снять, всю свою важность сбросить и взять этот бычок. У нас я думаю, как я тут ел дарба, я как я тут ешь, как я смеешь, я съел ют. И она уже представляла, как она возьмет этот бычок, доедет до работы. Пойдет и выкурит. Те, которые... Это, каково? Я знаю, каково это. Мы бывшие два грешника и теперь проповедники. Но мы были без Бога. Не имели мы силы. Во-первых, мы не знали, что можно иначе. Jo ja tad, kad tu izeji kaut kādu situāciju vairākas reizes caur, kad tu mēģini un tu nevari. Когда ты несколько раз подряд проходишь через такие ситуации, когда ты Успокойся. Смирись с этим. Ты можешь так ответить? И мне так говорили. Да. Артрит. Самирный, сегил артрит. Из-за артрита. Мне говорили, да. Смирись с этим. Но ты говоришь, что это не. Но у меня есть Бог. И я сказал нет. Амен. Он один день состав, что милости с Богом. Один раз я, один в один день, я пришел такой день, когда я встретил этого Бога. Un tu esi, jūs nevar visu atkal mēs izstāstīt, tad mēs te trīs nedēļas runāsim, mēs katrs savas liecības sāksim. Na, это надо очень длинное время, чтобы это все рассказать. Amen. Bet mums ir dot šī labā mācība, veselīgā atstāta. Но нам дано оставлено это здравое учение. Un tāpēc ir teikts arī Dievvārdā, ka mīlestība ir baustības piepildījums. Сказано в Библии, что любовь является Bauslības. Исполнение всех законов. Jā. Да. Kristus atnāca un piepildīja. Христос пришёл и всё наполнил. Viņš neatnāca un nepa likumīgas kārtības, visu, ko darīt, visu pretēji darīt likumu. Un tā ir tā brīvība. Tā nav bijis tā doma kaut kādreiz, ka varētu tā būt tik forši, vai ne? Ka viss varētu tagad darīt otrādi. Nu, mēs jau darām bieži vien kaut ko, vai ne? Es arī reizēm braucu uz Kuldīgu un braucu nevis uz 90, bet uz 110. Иногда она тоже в Кулдигу ездит не на 90 км в час, а на 110. Es kavējos. Когда она опаздывает. Tad es lūdzu, Dievs, piedod man, ja es piedod man, ja es... И она просит, Господь, пожалуйста, прости меня. Jābūt šī lieta, ka tu zini, ka tu pārkāp. Ты переступать закон. Это я буду биеве про то, как ты парка. И ты должен иметь эту боязнь, да. Он тебе я вот спедошен. И ты должен Он тебе я майнас. И ты должен измениться. Веденес лайцыг изброкш.
Амен. И в один день она будет выезжать вовремя, чтобы не опоздать. Аминь. Амен. Tātad, mēs, kas ir, pazīt pašā sākumā, kas ir Dievvārdā teikts, ka pašā sākumā, es tagad nevēršu, jo Jāņa evaņģēlija pirmajā nodaļā teica, ka iesākumā bija vārds. Slovi od Jāņa v pirmajā glavē skazanā, v načāli bija slovi. Man piekrīt. Načāli bija? Jūs neko nezināt, es tev kaut ko stāstu. No, iesākumā bija vārds. Načāli bija slova. Dieva vārds. Božā slova. Bet Dieva vārds ir tie likumi, kas mums tad nepatīk. No Эти законы. Ir tā bauslība. И это есть эти, ну, законы. Заповеди. Ja, законы и заповеди. Un tos Jēzus piepildīja. И эти наполнил Иисус. Jā. Jēzus mums ir teicis, ka viņš ir žēlastības nesējis. Он сказал, что он тот, который приносит милость. Un es daudz domāju par šiem dienām, par šo žēlastības vārdu, jo daudzi pēdējā laikā kaut ko man šķiet putro. Un šī mācība vairs nav veselīga, bet pilnīgi kaut kas nepareizs ir. И размышляя этой милости, да, кажется, что в последние времена множество людей что-то перепутали в своем разуме, и это здравое учение уже нездравое для них. Zināt, izlasīt par vienu kaut kādu vārdiņu un pārējo vairāk nē. Можно kopā paskatīties. Можно прочесть какое-то небольшое словечко, вырвать из контекста и остальное не принимать. Но это неверно. Tagad paskatāmies arī tajā pašā Jāņa evaņģēlijā, pirmā nodaļa 14. Pantu. Evangelija at Jāņa 14. Pantu. 1:14. Tur ir teikts. Tas ir teikts par Jēzu. Kas bija Jēzus? Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, cilvēku vidū, ja? Un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā tēva vienpudzimušajam dēlam, pilnu žēlastības un patiesības. И слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати истины. И мы увидели славу его, славу как единородного от отца. Pilns žēlstības un patiesības viņš bija. Un būl poln milosti Tas ir patiesība. Patiesība ir šis likums. Istina, eto jēst, vot eto zakon, eti zapavidi. Bet vārda likums neiet, ka tas ir kaut kas slikts priekš tevis. Tas ir labs priekš tevis. No zakon ne является чем-то плохим для тебя. Наоборот. Un vienmēr atceries, ka tu dzīvo savu dzīvi. Nu, ka tu dzīvo. Tev ir jāsaprot, kad likums bieži vien tevi, ja tu centīsies viņu izpildīt. Если ты будешь стараться исполнить закон. Arī, nu, kaut kādu likumu, kas pasaulē visādi. Даже мирской закон. Ja tu viņu centīsies izpildīt. Если будешь стараться исполнить. Un tu, kad es centīsies viņu nepārkāpt. Будешь стараться не переступать закон. Šis likums bieži vien pagriezīsies tev par labu. Часто этот же самый закон будет являться тебе благодатью. Man tā nācās te palasīt likums pēdējā nedēļā. Последнюю неделю с Инессой такая ситуация, что она читала законы, мирские законы. Цивильный ликум es lasīju. Kā tas ir cilvēku likums krieviski? Гражданское право? Nē. Jā, цивильный ликумс. Ar vienmēr sakot, un tur ir tik daudz labas lietas vispār iekšā. И там множество хороших вещей. Un mēs cilvēki dzīvojam, pat nezinām, ka tās labas lietas. А мы люди живем и даже не подозреваем, что там... Там плохие вещи только для тех, которые творят плохие дела. Bet Kristus bija miesa, kas nesa patiesību. Но Христос был плотью, которая принесла истину. Un viņš atnes mīlestību. И принес любовь. Uz ko? Uz šo vārdu? На это слово. Любовь на это слово. Jo viņš bija pilns, viņš mīlēja. Любил Бога. Un ka? Не любить его слово. Kā tu var mīlēt cilvēku un nemīlēt neko, ko viņš saka? А как ты можешь любить человека, а не любить то, что он говорит? Tu taču domā, viņš visu Saku labu man. Ja cilvēks mani mīl, tad viņš man grib vēl labu. Если человек меня любит, то он же желает мне добро.
Ja Dievs ir mīlestība, viņš man vēl labu. Если любовью является Бог, то Бог хочет нам добра. Ja viņš man ir Tas ir vakar auklēja savus mazbērns. Inesa včera ņenčila svojih... Vesels piecus. O, piec... Man tur gāja interesanti vakar. Piec vnukov. Un Andrei dēlis... Pēteris, viņš... Biskojas, nu, kaut ko parmest, viņš saka, tā tētis dar. Tētis dar. I sin Andrei... Piotr, na vse, što ona govorit, govorit, ot tak... Отец сказал, так отец делает. Отец и потец. Отец сказал. Ну, силикумс. И все, это закон. Тебрет. Понимаешь? Это саптен, это сир, виш мил та, тебрет, виш сир таду, ну, таду, таду, буду, аду, аду, то сака, не виш так не байл, бет, виш так, тебрет, виш лепоя со сау та. Он любит отца. Виш и памятнац, ка те... Если мы хотим вернуться в это состояние Дилбернич, да. Божьих детей. В состояние Божьих детей, в статусе Божьих детей. Tad mums aptien, вот тут jānonā, ka mēs sākam mīlēt likumu. Мы должны полюбить этот закон. Un mēs varam to. И мы можем это. Un mēs varam viņu izpildīt. Zini, kāpēc? И можем исполнить этот закон. Эти законы созданы для того, чтобы человеку хорошо жилось на этом мире. И чтобы человек долго жил. Но люди становятся стеной к этому слову. Un Jēzus atnāca, lai aizves mūs atpakaļ šajā mīlestībā pret Dievu. No Jēzus prišol, štoby vērnūt nes k etai ļubvī k Bogu. Un par vārdu mīlestību. Možno. Ja tu mīli Dievu, tu varēsi. V ļubvī eta vazmožno. Un tas nebūs kaut kā tā ļoti grūti. Eta nebūs. Tev palīdz. Ibo ti būdīši imēt pamošnika. Piemēram, ko es izdarīju? Например, что ты такого сделала, чтобы избавиться от этого курения? Никого. Ничего. Vienīgais, ko es izdarīju. Единственное. Es paklausīju saviem draugiem. Она послушала своих друзей. Un aizbrauc ar viņiem uz draudz jaunā paudzes konferenci. И поехала на конференцию нового поколения в Риге. Un šogad man būs 26 gadi. И сегодня, в этом году исполнится 26 лет. 26. Novembrī man paliek 26 gadi, kā es pieņēmu Jēzus Kristu par savu kungu. 26. Ноября дата, когда пройдут 26 лет, когда она приняла Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Man te bija viens pants beigās it kā pierakstīts, bet es viņu tagad nolasīšu. Par to kungu. Ja tu pieņem Jēzu par savu kungu, kas tur? Nu, nevarās vēl man nekas. Labi, atvērsim te. Romiešiem 6. Rimlinam 6. Tā gudrās grāmatas sasaluši, man laikam tās. Jūs esat sasaluši, man liekas, esat, jau ne? Tak holodno, man planšet runāt, perestal работать. Mums te nav ieslēgt, bijusi laikam sildītāji izskatās. Romiešiem. Rimlinam 6. Mums būs siltums. Нам будет тепло. 6:14. У нас будет отопление.
tad grēks vairs nebūs jūsu kungs, jo jūs neesat padoti bauslībai, bet žēlastībai. Грех не должен над вами господствовать, ибо вы не под законом, но под благостью. Благодатью, извиняюсь. Грекс вас не будет юсу кунгс. Грех не должен над вами господствовать. Так как ты состоп шо Кристу, шо милостивс, несе шо спеку, кас тев дод милет, невис паркап, невис ед прет, невис не поклаусит, невис паркап, бет... Милай то, ко Девс сака. Когда грех не будет господствовать над нами, когда мы встречаем Иисуса Христа и ту любовь, которую Он предносит. И у кас би талак? Куто талак тец? Ну, тай стопа тец. Ja? Винч вайс нав манс кунгш, кас грекс. Грех уже не мой господин. Кас ир грекс? Что является грехом? Не трапит мерти, бутис стукуемс. Если дословно с израильского языка yeah. переводить, там получается как бы не попадать в цель. Aiziet garām saviem mērķiem. Пройти мимо своих целей. Katru reizi, kad mēs darām to, kas ir pret šo te likumu. Каждый раз, когда мы творим что-то другое, что против этого закона. Viss nostājas pret mums. Все становится против ja нас. Ja mēs cenšamies iet šo dzīvi, kas te rakstīts. Если мы стараемся идти этой жизнью, которая здесь описывается. Ja, bet mēs to nevaram paši iziet, ja mēs nelūdzam Dievu palīgam, mēs nevaram paši to. Но своей силе мы сами не сможем без силы Божией. Dievu tauta tikai tāpēc Dievu tauta, ka svētajam garam viņi ļauj sevi vadīt. Божий народ только потому является Божьим народом, что позволяет Святому Духу себя вести. Sadzirdēt. Услышать Святого Духа. Un izpildīt. И исполнить то, что он говорит. Viņš tev neliks darīt pār taviem spēkiem. И Святой Дух не будет тебя заставлять делать сверх твоих возможностей и сил. Bet problēma ir viņš sadzirdēt. Но проблема услышать Святого Vispirms, Духа. Vispirms, vai tu to gribi? Во-первых, хочешь ты услышать вообще jo tev, его? Lai tu viņš sadzirdēt. Потому что, чтобы его Tev būs pašam jānomet kaut kas tāds nost, ko tu vari pats nomest. Ты должен будешь избавиться от некоторых вещей, которые ты можешь сам. Tu vari nedaudz pārstāt pats melot. Ты можешь хоть немного перестать врать, говорить неправду, можешь. Es tev teikšu, ja tu pieņem Jēzus Kristu par savu kungu, tu varēsi nemelot. Если ты принимаешь Иисуса своим Господом, ты сможешь не лгать. Kāpēc? Почему? Tāpēc, kad tu vai, tavs kungs vairāk nav vēlns. Потому что твоим господином больше не является сатана. Bet Kristus, kas ir patiesība. Но Христос, который является истиной. Ar to dienu tu sāc mīlēt patiesību, nevis melus. С тем днем ты начинаешь любить истину все больше и больше, а не ложь. Meli. Ложь. Meli ir, tas nozīmē, ka tu pakļaujies melu tēvam, un tas ir sātans. Если ты лгёшь, тогда ты подчиняешься отцу лжи. Написано, сатана является отцом лжи. Tātad tu vairs neesi Dieva bērns, tu vairs neesi Kristus sekotājs, kristiets, tu kļūsti par sātana ierots. А если ты продолжаешь лгать, ты уже являешься орудием для сатаны в его руках. Tas tev jāsaprot. Ты должен понимать это. Tu izdari pats. Tā ir loģiski izvēle, tu nevajag neko šausmīgu. Этот выбор ты делаешь сам. И это логически. Tā kā ir tāds lietas, ar ko mēs paši, mēs varam neaprunāt citu. Есть вещи, которые мы можем сами, своей силе. Мы можем не оговаривать других. Mēģināt vairs nelietot kaut kāds riebīgs vārdus. Стараться не в своей речи не употреблять какие-то противные слова. Tu redzēsi, ka viņi tev kaut kur pazudīs vienkārši. Ты увидишь, они просто пропадут из твоей речи. Просто пропадут. Ja tu lūdzies, lūgs Dievam, palīdz man tikt vaļā no viņiem. Если ты будешь молиться Господу, пожалуйста, помоги мне, ты сможешь сам, сможешь просто избавиться от них. Ну, aizies, они уйдут. Ir tāds lietas, kas viegli aiziet. Есть некоторые вещи, которые легко уходят. Tur pietiek, ja tu gribi, tu pasaki, tagad būs savādāk. Там достаточно, если ты сам захочешь. Если ты захочешь быть с Богом, эти вещи уйдут. Ir lietas, kas vienkārši, tev tāds kaut kāds paradumiņš ir, bet viņš nav vēl tā rītīgi tev paņēmis vēl tādā važās, nav vēl. Есть некоторые вещи в наших жизнях, которые просто для нас являются привычкой, но они не до
кости в нас еще. Bet tad, kad tu sāc to tā gribēt jau, но когда ты начинаешь хотеть, tad tava dzīve sāk mainīties. Твоя жизнь начнет изменяться. Un svētais gars, tu pēkšņi, tu gribēsi sadzirdēt šo Dievu. Tu gribēsi. И ты захочешь услышать Святого Духа, что он говорит. Tu zini, visu šīs darbības kopā radīs tādu situāciju, ka tu sāksi dzirdēt viņu, un tu sāksi dzirdēt viņu Bībelē. Ļoti labi. И все эти действия приведут к тому, что ты начнешь его слышать, и слышать даже через Библию, через Писание. Kāpēc mums ir tādas lietas, teiksim, ka mums, mēs, nu, patās nevajag atpakaļ, bija konference Ukrainā, rehabilitācijas centra konference. Некоторое время назад, в этом году, была конференция в Украине, в которой участвовали множество людей из рехабилитационных центров. Iedomājies, 3000 cilvēki pie Azovas jūras. 3000 человек собралось. Уже свободных людей. Ну, varbūt kāda daļa tur bija kaut kādā tur, nu, там некоторые люди там были в процессе. Mums ir jaunā paudze tik daudz mācītāju un bīskap. В церкви новом поколении очень множество епископов и пастырей. Pilnīgi norakstīt cilvēki. Которые раньше были полностью списанными людьми. Анатолий Гильманов. Анатолий Гильманов, бывший наркоман, да. Jā, jā, tur ir, viņam ir tajā Taljati, viena tāda liela draudziņa tur ir. Да, в Тольятти у него очень большая церковь. Viņš ir visu rehabilitācijas centru radītājs. Он тот человек, который строит множество rehabilitационных центров Kāpēc? В Украине. Tāpēc, ka viņš bija pilnīgi norakstīts. Потому что он был полностью списан. Viņš bija pilnīgi izgājis visāds recentrus, visāds ar pasaules, visāds tur ar pasaulīgos medicīnas, visādīgs izgājis. Он до этого прошел всякие мирские медицинские учреждения. Neko nelīdz. Ничто не помогало. Bet viņš satika mācītāju Andreja Tišenko. Но он повстречал пастыря Андрея Тищенко. Es tā sapratu, ka tu viņu laikam. Bet, nu, varbūt es jau. Bet, nu, vienu mācītāju viņš satika. Varbūt es sajaucu, varbūt kā citu. Bet viņš sadzirdēja tai brīdī, ka viņam vajag Dievu. И он услышал от того пастыря, что он нуждается в Господе. Un viņš noticēja. И он поверил. Un viņš pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu, jo viņam vairs nebija. Он покаялся. Un kas notika? Viņš aizbrauca atpakaļ uz to repcentru, no kura viņš bija aizvests, nu, no tās slimnīcas uz to dievkalpojumu, viņš aizbrauca atpakaļ. Он вернулся назад туда, в эту больницу, в рехабилитационную, да? Jā, un после viņš покаяния. Jā, un viņš sāka visus tur evangelizēt. И он начал там всех евангелизировать. Viņš sāka tīrīt to slimnīcu, vispār, nu, darīt tādas lietas, ka prātam neaptverams, ka šitas šausmīgais narkomāns kaut ko tādā darīt. Он начал делать странные вещи в той больнице, начал делать то, что не должен был делать, убирать, чистить. Un visu laiku viņš stāstīja par Dievu. И все время проповедовал. Viņam tas notiek šitā, uzreiz. И это с ним случилось в мгновение. Не visiem tā notiek. Не со всеми людьми так бывает. Man arī tā, čiks un aizgāja pīpēšana. Bet es redzu, ka ne visiem ir dažādi procesi. Это у Инессы тоже так было с курением, просто раз и все это ушло. Но Bet es domāju, ka это не со всеми так. Tur ir ļoti svarīgi, ka tu nonāc tādā vietā, kur daudz ticības. И очень важно, чтобы ты попал в такое место, где очень много веры. Tāpēc braucu uz konferenci. Потому давайте поедем на конференцию. Es savu brīvību dabūju konferencē. Она свою свободу получила на конференции. Tu arī atgriezies konferencē, jā? Я тоже покаялся на конференции. 25, 6, 7 mums ir konference. 25, 6, 7 этого месяца конференция в Риге. Un es tik priecīgi, ka 26. Mūsē ja tur slavēs arī. И наши прославители 26-го будут там прославлять. Un man tā ir dāvana. Es tā domāju, tā ir man garīgā dzimšanas diena. И это для Инессы как подарок, потому что эта дата является ее духовным днем рождения. Не смиряйся. Не смиряйся. Не смиряйся. Пилнеги непорезо от зиве. С тем, что твоя жизнь не в порядке. Es esmu satikusi cilvēks, es jau diezgan lielā vecumā ir pagriezuši savu dzīvi savādāk. А Инесса встречала множество людей уже в такой почтенном возрасте, которые смогли изменить свою жизнь.
Un viņi ne tikai savu dzīvi izmainīja, viņi arī citu dzīvi vēl izmainīja. Не только свою жизнь, но потом эти люди изменили жизни других людей. То, что человеку нав iespējams, то Dievs var. То, что невозможно человеку, это возможно Господу. Samaini kungus. Поменяй своих господ. Nevis grēkni tavs kungs. Dabai grēk nebūt tvojim Господом. Tas ir, ka tu gribi melot, ka tu paliesē, ka tu ļauj pie meliem, ka tu ļauj Tu ļauj sev izmantot. Не позволяй себя больше использовать для лжи, для того, чтобы ты шел против закона. Не позволяй, чтобы дьявол использовал в качестве оружия тебя. Pakļaujies Dievam, Jēzum. Отдай себя Иисусу. Un tad tu varēsi, kā Dieva varētu teikt, tad tu varēsi saukt uz debes tēvu, abba tēvs, palīdzību tev būs. И тогда ты сможешь взывать к небу. Ava, Atec, pamagi mne, pažalsta. Jā, ja tu būsi atgriezies atpakaļ tajā mīlestībā uz Dievu vārdu, uz Dievu likumu, tu būsi atgriezies atpakaļ pie Tēva. Тогда ты сможешь вернуться, ты вернешься назад к этому Божьему закону. Nevis tā, ka tu viņu varēsi visu momentā izpildīt. Не так, что ты сразу моментально сможешь все это исполнить. Bet tu viņu mīlēsi un arvien vairāk gribēsi iepazīt un piepildīt. Но ты сможешь любить его и... И по чуть-чуть все более и более сможешь tāpēc, все исполнить. Tāpēc draudzēs nav ideāli cilvēki. Потому в церквях не бывает идеальных людей. Mēs visi esam procesā. Мы все в процессе. Vienu mēs esam izgājuši un skaties jau nākamais, ar kaut ko jātiek galā. Un atkal Dievs kaut ko paceļ augšā. От чего-то мы избавились, но Бог опять что-то поднимает какие-то вещи. Опять впереди у нас борьба. Mums visu laiku ir par ko, nu, no kā izmainīties. Мы все время в процессе, и все время мы должны меняться. Амен. Samaini savā dzīvē kungus. В своей жизни поменяй Господ. Jo Kristus tev atnes šo svēto garu, šo lielo vareno spēku, kas ļauj uzvarēt. Христос тебе принес Святого Духа. Это величайшую силу, которая поможет тебе победить. Un tāpēc daudz saka, ar Jēzu atnāk žēlastību. Многие говорят, с Иисусом приходит милость. Kād likum vairāk? Baustība es Какие там законы больше? Милость над всем. Bet viņš neteica, ka viņš atcēla šo likumu. Но Иисус не сказал, что он отменяет этот закон. Piepildīja. Там написано, он все исполнил. Kā viņš varēja? Каким образом? Viņam bija dievišķs spēks. Он имел божественную силу. Kas ir tas spēks? Что это за сила? Tā ir mīlestība. Это любовь. Mums ir, mēs parasti sakām tā, es visu varu tai spēkā, kas mani ir mīlējis. Я все могу в той силе, kas mani возлюбившего меня. Es visu varu tai spēkā. Я все могу. Силе... Kāds mīl? И ты знаешь в жизни своей, если кто-то тебя любит, tu var vairāk. Ты можешь больше. Tā ir, tu var vairāk. Это так. Ja? Es zinu, ka mazbērni parādījās. Man likās, jo tā kā visi izauguši, tā kā tu tā kā nevajadzīgs. Parādās mazbērni, tu esi vajadzīgs atkal kādam. Когда ее дети повзрослели, ей казалось, все исполнило, исполнено, больше ничего не надо. Но появились внуки. О, опять она внуки. Pieglaužos klāt, tas maziņais, es tā, ka man arī tie mazbērni, kas viņas nu, no sākuma neauklē no paša sākuma, tur ir mammas pašas auklē, es tā vēlāk viņas dabūju savā apritē. Pēc tam. Mm. Bet viņi pēc tam pieglaužās tev, un tas ir tik jauki. Когда внуки, ну, с прародителями, так, это все так с дедами, с бабушками, это так прекрасно. Un Dievs mums ir Dievs suverēno spēku. И Господь нам дал великую силу. Un Paskaties 22. Matei 22. Nodaļa, tuiet mēs beigsim. И посмотрим еще одно местописание Матвея, от Матвея 22. Главу. Tas, kas mācījušies seminārs, tas jau zina, kas tas būs. 34. Pants. Matvēja 22:34. Un to vēl sauc par augsto bausli, И to vietu. И также это называют... Visokim... Tur rakstīts, tev tur pasīs.
Tātad, bet farizēji padzirdējuši, ka viņš saduķējus apklusinājis, sapulcējās vienkopus, tad viens no, viņiem likuma zinātājs Jēzu izaicinādams jautājas skolotājs, kurš ir pats nozīmīgākais baustis baustliebā. Un Jēzus atbildēja, mīli kungu, savu dievu, ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli un visu savu prātu. Šis ir pats lielākais un pirmais bauslis, bet otrs tam līdzīgs, mīli savu tuvāko, kā sevi pašu, šie divi bausli ir pamatā visai bauslībai un praviešu mācībai. А фарисеи, услышав, что он, то есть Иисус, привел саддукеев в молчание, собрались вместе, и один из них, законник, искушая его, спросил, говоря, «Учитель, какая наибольшая заповедь в законе?» И Иисус сказал ему, «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всей душою твоей и всем разумением твоим. Сия есть первая наибольшая заповедь». Вторая же, подобная ей, возлюби ближнего твоего, как самого себя. На сих двух заповедях утверждается весь закон и пророки. В этих двух заповедях, можно сказать, как помещается вся эта толстая книга Библии. Иисус говорит, не бойся от всех этих законов. Иисус говорит, не бойся всех этих законов. Tu Dievu mīli? Ты любишь Бога? Parādi, ka tu viņu mīli. Покажи, что ты его любишь. Ka tu viņam uzticies. Что ты доверяешь ему. Ka tu tici, ka viņš dod tev visu to labāko. Что ты веришь, что он дает самое хорошее. Что Бог всегда хороший. Что он не изменяется. Tātad viņš nevar kļūt slikts. Даже он, это значит, что он не может стать плохим. Un viņam var uzticēties. И можно Богу доверять. Jo viņš ir uzticams. Ибо он верный. Un tad tev ir viegli iemīlēt visu šito. И тогда легче все это возлюбить. Tu sāk ticēt šim, jo tie Dievvārds tas ir. И ты начнешь в это верить, ибо это Слово Божие. Ja mēs zinām, te patās, ko pravieši māc. Pravieši māc, kā mīlēt tos, kā mīlēt savus tuvākos, kā visam jānotiek, kā sadzīvē daudz, kam jānotiek. Proroki... Likums un pravieši tie visu to sakārto. Kā mīlēt Dievu un kā mīlēt Человек. Пророки и закон упорядочит то, как любить ближнего, как любить все отношения, привести в порядок. Это си там. Я ту мил Деву. Я ту мил Деву. Если любишь Бога. Я ту мил Деву. Тогда он тебе поможет. Бог тебе поможет. Милеть тос тувакос. Возлюбить тебя ближнего. Ну, ты один только нюанс по тувакам. И тут только один нюанс о ближнем. По тем тувакам. Был один случай насчет этих Пришлось, можно сказать, почти целое служение провести там, в фуайе. Муж был тот пуш, который нас эст. Были такие люди, мужики, которые приходили просто покушать. И без талончиков этих для супной кухни. И ей нравился этот наш суп из супной кухни. Но их было четверо, и чтобы целый месяц их прокормить, каждый день, получается довольно-таки серьезная сумма. Но сколько мест, как 2-3 дня тут поборуем? Сначала 2-3 дня просто так, за так мы их покормили, а потом стал вопрос, что сделать, что делать с этой ситуацией. И тогда мы посоветовали, что делать. И в тот день в тот же самый день, когда советовались, как быть с этой ситуацией, она увидела, что на улице Пилс эти четверо мужиков, двое стояли на стрёме, а двое что-то из двора выносили. Un tad es nodomāju, tas būtu traki, ka mēs, jo ka šie cilvēki, viņi, nu, vēl niknāk tik ļūt, ja viņi nav pēduši. И потом она подумала, если они не будут сыты, они будут злыми, yeah, well. Еще злее.
Un es domāju, kāpēc es to redzēju? Почему я она подумала, почему Бог показал ей это? Почему она увидела? Es varēju pa citu ielu aizbraukt. Она могла не увидеть, поехать другой улицей. Es reti braucu pa to pusu šeien. Она очень редко по улице Пилс едет сюда, в эту сторону. Es domāju, нет, man ir jāpadomā. Надо Dievs подумать. Mani vada. Ибо она водима Богом. Es esmu Dieva bērns, un Dievs mani vada. Она является чертью Господа, и Бог visu laiku mani vada. И все время ее ведет. Un mēs pieņemam lēmumu viņam dot to zupu. И мы приняли это решение кормить их. Mēs kādu mēnesi devām viņam zupu. Примерно месяц кормили их. Tagad viņi jau te iedzīvojušies, viņi atnāk un ar pudeli te jau. И теперь прошел этот месяц, они такие самоуверенные стали, уже пришли с бутылкой сюда. Un es tagad rājos ar viņiem. И она пошла с ними ругаться. Как вы можете так делать? Тур аукшес, тур крест с блаком, тур, ну, может быть, сиенс, там ja? Над столом крест есть и заповеди. Es saku, tev, tas vispār ir nekaunīgs. Mēs jums barojam, mēs jums nākam pretī un jūs šitā. Это бессовестно так очень. Мы вас кормим, идем вам навстречу, а вы так себя ведете тут. Un tas viens no četriem. И один из этих четверых. Man sāk citēt Bībeli. Es jūtos tikpat kā Jēzus tuksnesī. Начал цитировать Библию, и она почувствовала себя как Иисус в пустыне. Ну я тувакайс ямил. Он сказал, ближнего надо возлюбить. Ну, tas bija tādā sakarā, ka mēs viņus barojam, ka no. mums viņi tie tuvākie, un mums viņi jāmīl un jābaro. Ну, это они себя представляли, как вот они эти ближние, и мы должны их любить и кормить. Ну, tagad es saku, bet Bībelē teikt citādāk. А в Библии сказано чуть по-другому, не так. Tuvākais ir tas, kas tev palīdz bez atlīdzības un bez nekādu nodomu. То место писания о самаритянке, самаритяне, там сказано, ближний тот, который тебе помогает без всякого, без всякого возмездия. Un es saku, lūk, вот тот ближний. Mēs esam jums tuvākie. Мы являемся для вас ближними. Bībelē nav teikts, ka man ir visi, kas pakrituši ļoti jāmīl. В Библии не сказано, что мы должны любить всех, которые, ну, споткнулись. Tas nav iespējams, tas būtu liekulība. Это невозможно, это было бы лицемерством. Dievs neprasa mums to, ko mēs nevaram izdarīt. Бог не просит, чтобы мы делали то, чего мы не можем. Viņš ir pakrits. Кто-то споткнулся, упал. Dievs man liek viņam palīdzēt. Святой Дух Бог мне говорит, чтобы я помогал ему. Jo Dievs grib, lai manas rokas dar viņa darbu šīs zemes. Потому что Господь хочет, чтобы наши руки творили его дела на этой земле. Un es to izdaru. И я это делаю. Bet es nemīlu viņu vēl. Īpaši. Но я его особо не люблю. Es mīlu Dievu, un tāpēc es to izdarīju. Я люблю Бога и подчиняюсь ему, потому я это делаю. Bet tad, kad es šim cilvēkam esmu palīdzējis. Но когда мы помогли этим людям. Mēs kļūstam viņiem par tuvākiem. Мы становимся этим людям ближними. Un tāpēc es tiem puišiem teicu, jums ir mūsu jāmīl. И потому она сказала этим четырем парням, вы нас должны любить. Jā, ибо... mums nav jūs jābaro. Мы не должны вас кормить. Bet mēs to darām. Но мы это делаем. Un jums vajadzētu vismaz tik daudz, ka būtu tādiem, nu, cienīt to vietu, ko to cienīt. И вы хотя бы должны были уважение к этому месту, ну, к нам уважение к этому месту. Es saku, man Dievs neatprasīs, vai es tevi esmu mīlējis. От меня Господь не спросит, возлюбил ли я тебя. Bet tev gan paprasīs, kāpēc tu šitā darīji. Но с тебя спросит, почему ты так поступил. Tāpēc tev to tuvāk mīlestība ir arī, nu, jāsaprot bišķi. И с этой... Grūti mīlēt to, kas tev bez jebkādas no lietas ir bez jebkāda nodoma palīdzēs. Tādu cilvēku tavā dzīvē nebūs tūkstošiem. Не так-то много людей в наших жизнях, которые нам бы помогли без какого-то возмездия, без платы. И возлюбить нам такого человека не так-то уж трудно. Потому что их не будет пара даудз. Потому что их не будет слишком много, которые просто тебе так поможет. Pirmais ir Dievs un Jēzus, tie pirmie, kas mums vispār pagriež Dievu. Vispār mēs viņus pat neredzējuši, nedzirdējuši, bet viņi mums ir palīdzējuši. Самый первый это является Господь Бог, который помогает нам, во-первых, которых мы Tā,
А дальше отец с матерью. Un tāpēc ir likums cieni godā savu māti un tēti, tur ilgi dzīvos, tad tu, nu... И потому дается заповедь почти klāsies, ja? Мать своего и отца, и тогда ты будешь жить долго и хорошо. Ja tu savu tuvāko, ja tu savu tuvāko mīlēs, būs tās pašlaik, tev būs labāk. Если будешь любить своего ближнего, ты исполнишь этот закон и будет лучше для самого тебя. Dievs mums ir devis šo likumu, kas ir mīlestības likums, viņi vēl sauc arī par svabadības likumu. Par kādu likumu? Ķēnišķīgās mīlestības likums viņi sauc arī tā. Jēkab 2.8, tur 2.8, tur tu sapratīsi. Jēkab, vēstu Jēkab. Jā. Jēkab. Tā ir Jēkab. 2. Jā. Ja jūs piepildāt ķēnišķo bauslību pēc rakstiem, mīli savu tuvāko kā sevi paši, jūs darāt labi. Jūs darāt labi. 2.8. Jā. Если вы исполняете закон царский по писанию, возлюби ближнего твоего, как себя самого, хорошо делаете. Tu labi darīsi. Tas ir ķēnišķis likums, jā? Ķēnišķā bauslība, viņš saka, jā? Этот закон называется царским по писанию. Un vēl uz atpakaļ, te pirmajā nodaļā ir vēl viens pāns, 25. Par šo pašu tēmu. 25. Tur ir teikts tā. Bet kas dziļi ielūkojas un paliek pilnīgajā brīvības likumā, tas nav aizmāšīgs klausītājs, bet ir darba darītājs, tāds būs svētīts savos darbos. Но кто вникает в закон совершенный, закон свободы, и пребудет в нем тот, будучи не слушателем забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действовании. Ja tu iedziļināsies šajā likumā, mainīsies tavs prāts, un tu darīsi labus darbus. Будешь вникать этот закон, будет меняться твое мышление, и будешь творить хорошие дела. Kristus bija tāds. Христос являлся именно таким. Un mēs esam kristieši. И раз мы христиане, tad Kristus sekotāji, то есть следователи Христа. Viņš te nav mums, nav tā, kam sekot, bet mums ir vārds, kam sekot. Здесь его нету, нам как бы не за кем следоваться, но мы имеем следовать, но мы имеем слово, за которым следовать. Мил сав Диев, люби своего Господа. Но весь сав спек. От всего своего сердца, от всего своего помышления и возлюби своего ближнего. Un tā ir žēlastība. Это милость. Tā ir žēlastība, ka mums nav jāpiepilda pilnīgi viss. Это милость, что мы не должны исполнить. Žēlastība ir tā, Ir iedev šo svēto garu, ka mēs varam ar viņa palīdzību piepildīt šo likumu, nevis neizpildīt. Mīlest tā, što Jēsus nam dal svojo to duha, što mēs možem etat zakon piepildīt. Napolnīt. Napolnīt. Un nevis pārkāpt viņu. A ne pristupāt. Jo ja mēs pārkāpjam, mums būs sots. Если будем приступать, будем иметь наказание. Bet mums ir žēlastība dot. Но мы имеем милость. Nepelnīt iedots ir palīdzība. Не заслуж... Служно. Varam mīlēt Dievu tagad. И мы можем любить Господа. Un varam piepildīt daudz lietas. И можем исполнить многие дела. Un tā ir žēlastība. И это милость. Tā ir žēlastība. Žēlastība nav tā, ka viņa pilnīgi, nu, nav nekādas kārtības, nav nekāda likuma, tas nav pareizi. Милость это не анархия. Bet daudziem cilvēkiem, kas mīl nekārtību un visu pārkāp, dumpīgiem viņam ļoti patīk šis tāds žēlastība, ja viņi domā, ka tad likuma vairāk nav. Да, и многие люди, которые любят беспорядок и анархию, они Amen. Вот эту милость они употребляют неправильно. Тогда на это всяко. И говорят. Милостивый закон нет, и только милостивый ликумс. И говорят. А что сир шис милостивый ликумс? Больше нет закона, есть только закон любви. А что является законом любви? Весь еще ты соняешь жалости. Все здесь получили ли милость? Весь и самаришь кунгус. Все поменяли своих господ. Я, но она сейчас подает, не, если она есть сама ничего кунг, ман грекс и ман скунгс. Нет никого здесь такого, который может сказать, грех является моим господином. Винч грип, как ты день, кто так сказал про тебя кунг? Иисус хочет каждый день становиться твоим Господом. Jēzus arī, bet grēks arī grib katru dienu. А также грех хочет каждый день становиться твоим Господом. Происходит борьба. Bet tu uzvarēs. Но ты победишь. Tāpēc, ka Dievs ir ar tevi. Потому что Господь Бог с тобой. Un būs brīvs. Да, и будут вещи, которые просто и легко уйдут. Zināk, ko visvairāk jācienās pašam ir?
Грибу, не грибу. Вот тут и та цель. С чем больше надо бороться? Хочу, не хочу. Вот ну, там сапас, больше борьба. Кур ir pareizā griba? Чья воля? Darīt to, vai darīt šito, vai nedarīt, vai kā. Un tad tu paskaties Bībelā, kā Jēzus darīja? Делать, не делать. Как правильно? А как Иисус дарит мана вето сегодня, чая ситуация? И подумай, как бы на твоем месте сейчас поступил Иисус? Ну тогда легко парез избрал издарить. Тогда легче правильный выбор сделать. Все правда. Он ту варез издарит то. И ты сможешь. Амен. Аминь. Аллилуйя. Я сегодня говорю, палог, палог, сегодня, то мы сегодня как помбейксим, то про кого сегодня рунай? По милости и слику. Сейчас мы закончим уже служение. Я. Манатнаца. Ēpasts, tagad pirms dievkalpojuma, tikko es taisam biju kabinetā, man atnāca. Es nezinu pat, kas to raksta, bet paldies Dievam, ko cilvēks meklē. Un viņi, cilvēks meklē tieši mūsu draudzi. Nu, varbūt vēl kādam raksta, iespējams tādās situācijās raksta daudziem. Ir? Nē, nē. Перед служением пришло сообщение от незнакомого человека и просит помощи. Jā, tā raksta kāda sieviete. Пишет некая женщина. Ленит. Зовут ее Лена. Labdien, mīļā draudze. Здравствуйте, дорогая церковь. Mana ģimene pieder Jēzu. Моя семья принадлежит Иисусу. Bet tieši šobrīd ejam cauri lielām cīņām. Но именно сейчас проходим через очень большую борьбу. Mūsu laulībai vajadzīga dziedināšana. Необходимо исцеление нашего брака. Laikam ceturto bērni, gaidām ceturto bērniņu, un, kas, un kaut kas noticis ar manu vīru. Ждём сейчас четвёртого ребёнка в семье, и что-то случилось с моим мужем. Viņš mani kā savu sievu ignorē, nerunā, iet garām, vispār neievēro. Он игнорирует меня, как свою жену, проходит мимо и не разговаривает, и не смотрит на меня. It kā es šeit nebūtu. Как меня бы не было вообще здесь. Esmu izmisumā. Я в отчаянии полном. Jo tieši tagad man ir vajadzīgs vīra, tagad man ir vajadzīgs vīra atbalsts. Потому что именно сейчас я очень нуждаюсь в поддержке мужа. Aizlūdziet lūdzu, lai Jēzus izārda visus vēlna darbus. Помолитесь, пожалуйста, за то, чтобы Иисус расторг всякие дела дьявола. Un viņa un vēlna plānus. И всякий план дьявола. Mūsu ģimenē. Да будет разрушен в нашей семье. Paldies Dievam par jūsu lūkšanām. Спасибо Богу за ваши молитвы. Arī pati esmu cīnītāja. И сама я борец. Lai Jēzus dod man spēku izturēt līdz galam. Un nepadoties. И дай Господь мне, дай мне Иисус не сдаться и устоять до конца. Jo mums ir stiprs un varens Dievs. Ибо мы имеем верного и сильного Господа. Un ja Dievs ir ar mums, kas var būt pret mums? И если Бог с нами, кто может быть против нас? Paldies, viņa pateicās par lūkšanām mums, ja? Она сказала уже спасибо за молитву. Mēs laikam tomēr zin, kas es pat cilvēku laikam. И Инесса думает, что все же знает, что это за человек. Tu arī viņi zin. Tu arī pat cilvēku zin laikam. Tu varēji vadīt lūkšanu? Okay. Visi tagad lūdzam, ja? Kāpēc? Будем молиться теперь. Kāpēc griežas pie draudzi? Которые уже христиане.
Так бывает. Bet mēs varam iestāties. Но мы можем встать в проломе. Amen. Tagad tiek jūs lūks un lūdz visu līdz tāt, ka tā būtu tava ģimene. Pēcēļā mēs augšā un varētu viens kaut kur... Мы теперь будем молиться и постарайся молиться так, как будто ты молишься за свою семью. Tev ir dots mīlestības likums. Тебе дан этот закон любви. Tu esi Dieva gara vadīts. Ты, тебя ведет дух. Lai iemācies cīnīties pret šitām lietām, lai tavā ģimenē nebūtu tādas lietas, lai citiem, varbūt tu pat esi izgājis caur šīm lietām, lai nebūtu tā vairāk. Naučīs boroться с такими вещами, чтобы такие вещи не смогли произойти в твоей семье. Таким образом ты можешь сеять в эту семью, и ты пожмешь для себя. Mēs šodien runājam par mīlestības likumu, lai šis mīlestības likums sāk darboties tur. Мы говорим сегодня о законе любви, чтобы он смог сегодня исполниться, чтобы он начал исполняться. Это закон. Tā ir labi. Tur ir tēvs un māte, bērni, lai viss saglabājas. Amen. Halleluja. Halleluja. Jēzus vārdā. Debes tēvs, tu dzirdēji šo vārdu.